Девочки, мальчики, здравствуйте. Вот сижу, смотрю фильм «Свинарка и пастух». Кто моего возраста знает этот фильм. Играет здесь Зельдин и Ладынина. Так они мне нравятся. Зельдин очень долгожитель, короче. Он, по-моему, до 103 года прожил. Фильм хороший. Обожаю старые фильмы. Вот сижу, жду Сашу. Должны поехать за пенсией в совхоз. Кашель не проходит вообще. У меня опять что-то стал кашель мучить меня. Хоть я и собачий жир пью с молоком. Надо ноги, наверное, мне прогреть и камфоры. Я беру камфоры, натираю грудь и утюгом прогреваю. Кто не знает, расскажу. Берешь камфоры, натираешь в грудь. Ну, чтобы не втирать ее сильно, это масло. Не камфора, не спирт камфорный, а именно масло камфорное. Втираете в грудь вот сюда, на грудную клетку. Вот, ну, чтобы осталось масло, не втирайте сильно. Потом берете целлофан, любой целлофан, прикладываете, нагреваете утюг, потом берете толстую ткань, или я полотенчика беру, сюда прикладываю, и через это полотенце уже утюг. И вот сидите, так хорошо нагревается, прогревайте, пока утюг не остынет. И вот это вот одевайте теплое, оставляете этот компресс, на себя одевайте теплую кофту или этот, как его, платок. И на ночь. Очень хорошо помогает. И я уже давно этим пользуюсь. Но просто мне лень, и поэтому я, наверное, кашляю. Но надо все в комплексе. И молоко, и вот это натирание. Вот герань у меня. Цветочки пошли. Она как-то интересна. Она по одному этому цветочку. Потом этот погибает цветочек. И этот. Потом следующий. Вот герань. Ну, воды много очень пьет. А это вот лимончик у нас. Лимон тоже пошел. Вот этот цветок, не знаю, как называется. Я же вам говорила, мы ходили в больницу, и я попросила маленький кустик. Это у нас этот, как оно называется, золотой ус. А это, ой, как он называется, кактус. Всегда забываю. Кактус такой красивый, и он будет давать цветочки. Мне Оля сказала, сноха, белые цветочки. Вот цветет белыми цветочками. У нас снег пошел. Вчера было очень холодно на улице. Сегодня утром встали, маленький снежок пошел, потом покрупнее, крупнее. Сейчас остановился, холодно. Сейчас поедем с Сашей в совхоз к его маме пенсию получать. Потом базар. Ненавижу эти базары. Так мне сложно базары делать. Ходишь, выбираешь, потом приезжаешь. Вот это все нужно распределять. По молодости это может быть не так, а вот уже я все плачусь с возрастом. Ой. Ну надо, куда деваться. Хочу очки поменять. У меня стекла уже поцарапались, поцарапанные стекла. Так тяжело мне смотреть, и глаза болят. Вот надо будет тоже пойти. Оправу оставить свою, а очки поменять. Ой, эти стекла поменять. Хотя можно было и купить, может, очки уже другие. Ну все, ребятки. Пообщалась с вами. Побежим. Не хочется так выходить в такую погоду, но надо, а что делать? А, еще за интернет мне надо заплатить, да. Ладно, пока-пока. До новых встреч.